нам солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Садик мой любимый, фикус, кактус, лебеда. Садик, садик мой любимый, без тебя я никуда. Без тебя я так скучаю, что ночами мало сплю. Теплой влагой поливаю, сад свой очень я люблю. Садик, садик мой любимый, фикус, кактус, лебеда. Садик, садик, где он там? Любимый, ну что ты там копаешься? Да здесь я уже здесь. Ой, только непонятно, зачем так торопиться, а? Ну ты что, не слышишь? Енотч, кажется, концерт решил устроить. Ой, и правда, вон как громко он поет. А, я что говорю? Так, бежим скорее в сад. Дай бежим. Ой, ну вот, так я и знал, опоздали. О, друзья, привет! Здравствуйте, Енотыч. А что это с вами? Или случилось что? Случилось. Мы на твой концерт опоздали. Какой такой концерт? Вы это о чем, ребята? Ну как о чем? Ты, Енотыч, не увиливай. Мы слышали, как ты тут веселые песни пел. Ах, вот оно что! Ну, вы меня и насмешили. Ну, пел песни. Да только никакого концерта тут не было. А что же тогда это было? Что ты тут делал? Своим любимым делом занимался, можно сказать, увлечением всей моей жизни. Да? А что это такое за увлечение? Неужели не догадываетесь? Не. Сад, вот что я больше всего на свете люблю. А знаете ли вы, друзья мои, что самое главное у садовода-огородника? Нет, мы не знаем. А что у него главное? Две вещи. Лопата и гармонь. Лопата нужна, чтобы растения сажать, а гармонь, чтобы им частушки огородные петь. Очень они под эти самые частушки здорово растут. Как интересно. А можно я тоже вместе с тобой петь буду? Ой, я тоже петь хочу. Между прочим, у меня тоже голос громкий. Вот и отлично. Но песни, как я уже сказал, в нашем деле только половина успеха. Чтобы настоящим садоводом-огородником стать, надо еще много чему научиться. Это чему же интересно? Копать я уже немножко умею. Подумай, что же мне наука? Кто же этого не умеет? Бери больше, кидай дальше. Как кидать? Что кидать и куда? Тут, можно сказать, повернуться негде. Вокруг сплошные цветы да заморские растения. А вы говорите «кидать». Правда, вон какая тут красота. Настоящий праздник. Вот, молодец, Зубок. Прими мои поздравления. Ты, я вижу, настоящим садоводом становишься. Красоту природы понимать начинаешь. Так я ее тоже понимаю. Я даже понимаю, что если рядом с красивым цветочком какой-нибудь некрасивый сорняк вырастет, его оттуда убрать надо будет, чтобы он красоту не загораживал. Точно. Между прочим, такая работа прополкой называется. А что вы тут делаете? Новую игру придумали, да? Тебе, Пшуня, все в игры играть, а у нас тут, между прочим, серьезное дело. Мы решили, что когда вырастем, садоводами будем.
Настоящими? Фу, а то какими же? Вот уже начали огородную науку осваивать. А что это за наука такая? Разве садоводом трудно стать? Вообще-то непросто. Как известно, хороший специалист всю жизнь к знаниям тянется. А у нас, у садоводов, ну, каждый день новости, правда, Енотыч? Само собой. У нас ведь как? То цветок новый выведут, то букашка какая-нибудь заведется, которая его слопать норовит. Так что только успевай поворачиваться, то удобрений подсыпай, то букашку воспитывай. Да, тут без знаний никак. Да, надо столько наук изучить, и ботанику, и почвоведение. А начать можно с малого. Например, взять и полить сад. Или даже одно растение. Это я даже сделать могу. И мы тоже. А можешь не сомневаться, Енотыч, мы тебя не подведем. Если хочешь, мы прямо сейчас покажем, как здорово умеем это делать. Ну, в таком случае давайте устроим экзамен на будущего садовода. Где наши лейки? Ну-ка. Сейчас. Мы из лейки, как из тучки, сад польем и огород. Вырастай скорее до неба, огородный наш народ. Баклажаны и капуста, редька, брюква, чесночок. Редко сладкая морковка и, конечно, кабачок. Ну, молодцы. Я вижу, из вас просто отличные садоводы получатся. Ну, а мы что говорили, а? Да, мы такой сад разведем. Все просто ахнут. Да, я нисколько в этом не сомневаюсь. А теперь пора прощаться с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До встречи. До свидания, ребята. Увидимся в Шишкином лесу. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит к нам.